Вітаю вас, шановні, у прямому ефірі про свою діяльність звітує обласна влада, і сьогодні в нашій студії радник голови обласної державної адміністрації Юрій Голик? Вітаю вас, пане Юрію, пане Юрію. Перше питання щодо фінансування державних установ, державних підприємств. Скажіть, будь ласка, які обсяги і чи немає знаєте, де проблем і заборгованості? Що сьогодні з нашими бюджетниками? Проблем и задолженности нет. Все бюджетники в полном объеме получают свои зарплаты, эти выплаты, которые им производятся. На прошлой неделе область получила из государственного бюджета более 220 миллионов гривен да. на выплату первой части зарплаты им. На прошлой неделе эти выплаты начались, на этой выплаты закончатся. Никаких задолженностей нет, в ближайшее время их, надеемся, никогда и не будет. Будемо на це сподіватися. Далі щодо субсидій, у нас якось звикли про те, що пік субсидій приходить нарахування субсидій приходиться на опалювальний сезон, опалювальний сезон завершився, але якось люди забувають, що на рік же ж субсидія нараховується. От що зараз у нас з субсидіями скільки звертаються, на які суми нараховано? У нас, когда был отопительный сезон, мы добивали в неделю количество обращений. 10-12 тысяч обращалось, и где-то 10-12 обратившихся на прошлой неделе субсидии назначались. А сейчас, когда отопительный сезон закончился, уже отопление выключено, счета пошли меньше за жилищно-коммунальные услуги. Обращаются где-то в среднем 2-2,5 тысячи. Это идет на спад, но что важно, что есть автоматическое продление субсидий так. на следующий сезон. Это первое. Второе. У нас в области есть возможность оформления субсидий Полностью в электронном виде через портал iGaf.ua, когда вообще не нужно людям идти в органы судзащиты, отстаивать какие-то очереди, заполнять бумажки. Это все можно сделать в электронном виде. Более того, когда вы делаете в электронном виде, вы выбираете варианты ответа из предложенных программ. Это снижает э, вероятность ошибки и упрощает там, процедуру заполнения. Да? И мы за вот, прошедшие. 8 місяців, коли ці субсидії назначаються в області 500 тисяч сімей цю субсидію отримують. Це найвищий показатель по Україні. А ми вважаємо, що це неплохой, неплохої роботи наших органів соцзахисту, які змогли обробити таке количество заявок. А ще одне питання: у нас нещодавно відбувся такий. Ну мені здається, що безпрецедентний такого у нас ще не було. Коли відбулося анкетування батьків школярів щодо якості харчування, от дуже цікаво, що показало анкетування, власне, які результати. Ну, Смотрите, откуда это все началось. У нас есть такой канал. Как бы обратной связи с гражданами, да, как горячая линия губернатора. Мы получаем все заместители руководителя региона Валентина Резниченко, все советники, начальники департаментов каждый вечер получают отчет, какие звонки были за день, разбитые по темам, по проблемам, по территориям и так далее. Когда мы увидели, что люди стали больше жаловаться по сравнению с предыдущим угу. месяцем на качество школьного питания, мы вывесили на сайте администрации специальную анкету и предложили родителям заполнить. Что мы увидели? Мы увидели, что огромное количество жалоб на качество питания и большое количество жалоб на отсутствие нормальной чистоты в школьных столовах. А с другой стороны, у нас есть неплохой пример кривого рога. В прошлом году там был пилотный проект, когда а, питание в школах передали на аутсор, так называемый. То есть, когда заключаются договора с компанией через прозрачную тендерную процедуру и они предоставляют уже готовые порции детям, беря в аренду школьные столовые либо привяза, привозя готовую еду. Это европейский подход, нормальный. И по таким школам мы увидели, что по статистике по этой анкете жалоб практически нет. Мы сделали решение облсовета на прошлой сессии, депутаты за это проголосовали. Чтобы все школы, которые подчиняются Богу с администрации перевести вот на такую э, питание по принципу отсорт. Почему? Потому что э, ключевая компетенция любой школы это учить учеников и учениц, да, ну детей, а ну, не кормить их. Кормить должна специализированная компания. Кроме того, опыт Кривого Рога показал, что экономия составляет порядка 20%. С учетом того, что школ много в области, на питание детей в школах выделяется сотни миллионов гривен каждый год. Сэкономить с каждых 100 миллионов около 20 миллионов, считайте, что это мы на сэкономленные деньги, из каждых 100 миллионов можем построить по одному современному детскому садику. Это очень много, это нормальное ну, здравомыслящее решение и мы к этому придем. Сейчас сформирована комиссия. Она будет проводить так называемые внезапные проверки в школах, mm -hmm. чтобы там не наводили марафет перед ее приездом. И дальше мы будем уже делать орг выводы вплоть до того, что если мы будем видеть, что где-то ну, уже вопиющие совсем нарушения, то мы будем подавать документы в облсовет на увольнение таких директоров, ну, таких вот школ. Это по всей области будет быть? Да, это по всей области. Mm -hmm. Нет разницы, где дети учатся, в Днепропетровске, в Кремом Роге или в Петриковском районе. Везде должно быть одинаково хорошее качество образования, одинаково хорошие условия одинаковое хорошее качество твой питание. Ще одне, якщо заговорили вже про що це анкетування відбулося в результаті звернення батьків. Скажіть, будь ласка, що до, сьогодні є втілюються дуже різні форми електронних звернень, в тому числі електронні петиції і на президентському сайті, і органи місцевого самоврядування, і в області. От що з електронними петиціями про що пишуть? Як все це відбувається? Якщо ну, в вот, так в юридичній плоскості, то те, що є на сайті облгосадміністрації, не являється електронними петиціями. С даюры точки зрения, да, почему? Потому что по закону об электронных петициях их субъектами являются администрация президента, кабинет министров и органами самого самовредования, как вы правильно справедливо подметили. А облгосадминистрация не относится к органам местного самовредувания, поэтому в законе мы не прописаны. Но мы считаем, что если эта практика повсеместно используется всеми госорганами, и мы активно общаемся с гражданами, получаем от них обратную связь и стараемся решать их проблемы, то мы нашли возможность в действующем законодательстве сделать эти коллективные обращения граждан, назвать их электронными петициями, как сейчас модно. И в чем отличие наше в том, что мы рассматриваем любую петицию, которая набрала два и более голосов. То есть если вы а -а -а. зарегистрировали петицию, я, например, ее поддержал, то уже наш рабочий орган, который раз в неделю собирается там по четвергам их рассматривает, он обязан ее рассмотреть. Мы не акцентируем на этом внимание. Для нас это такой же канал получения информации, как мобильное приложение e-контакт, как сайт контакт-центра, как выездные приемы Валентина Резниченко в районах, куда он ездит постоянно каждую неделю. Да? То есть для нас это просто еще один способ получения информации вот и все. А скажіть, будь ласка, ще цей рік був анонсований, причому і на державному рівні, і знову ж таки на місцевих, як такий рік ремонту доріг, причому капітального ремонту. От скажіть, будь ласка, як це буде здійснюватись на обласному рівні і, можливо, вже здійснюється. Ну а, в чому <кій> служність? Служність тому, що з однієї сторони у нас є децентралізація, а з іншої сторони, у нас м, порядка 30% дорог, а це всі основні магістралі, Там, допустим, не Криворог, принадлежать не комунальному, не горсоветом, сельсоветом, не облгос администрации не находятся на их балансе, а принадлежат филиалы службы автомобильных дорог Украины в Днепропетровской области. А деньги выделяются из госбюджета. В этом году выделено 495 миллионов гривен на капремонт двух дорог. Днепропетровск, Кривой Рог и Днепропетров в сторону Донецка, туда, куда идет военная техника, там, где дороги сильно разбиты. Да? А, к сожалению, счета у службы автомобильных дорог заблокированы. И, судя по тому, что мы видим из их головной организации, они не сильно занимаются их разблокировкой. То есть облгос дает своих юристов для того, чтобы разблокировать эти счета. Ну, дороги же наши. Да, да, потому что дороги наши, и нам по ним ездить. Что касается наших дорог, всего из 25 тысяч километров дорог в области, 9 тысяч это государственного значения, 16, те, которые мы можем ремонтировать, мы и горы сельсовет. Мы уже выделили более 400 миллионов гривен, уже проведены тендерные процедуры, определены победители каждого тендера. И вот сейчас, когда погода позволяет, уже начинаются ремонты в нескольких районах. Вот в Васильковском районе начали, угу. в одном селе сделали, в Петряковском сейчас, Начинают делать. И сейчас это будет уже приобретать эффект снежного кома и каждый день будут делаться какие-то дороги. А достаточно ли этой суммы 400 миллионов? Но ну, это в два раза больше, чем было за весь прошлый год. Но, по нашему мнению, нам нужно миллиарда три в год тратить для того, чтобы их приводить в нормальное состояние. Кроме того, мы в прошлом году впервые ввели такое понятие, как гарантийный срок. Точнее, можно сказать, что оно было и раньше, но им никто не пользовался. И в этом году мы впервые им воспользовались наверное, первый госорган, который заставил подрядчиков за свой счет переделать те дороги, которые не капитали отремонтировали некачественно в прошлом году. Более того, поскольку гарантийный срок там 3 четыре года составляет, то мы каждый год будем проверять все дороги и требовать от них переделывать, если в течение этого срока на дороге будут а, ну, обнаруживаться какие-то проблемы. Педлятки не плачут, не боятся брать за такую работу? А, пла плачут, сопротивляются, угрожали судами, но мы их всех собрали, мы всем объяснили правила игры, мы донесли нашу точку зрения, что это их область государства является крупным заказчиком, они делают бизнес на государственных день они на этом зарабатывают если у них есть такая возможность если государство их поддерживает если у них есть хотя бы остатки совести то научитесь делать дороги качественно то есть ну, все равно это представьте что у вас есть квартира вы сделали ремонт ремонт через год там обои отвалились вы заставите строителей переделать точно так же мы им на этом на ярком таком примере объяснили все подрядчики согласились у нас нет ни одного суда ни, ни с одним из угу. подрядчиков до середины мая они все все дороги переделают Ще ведеться ремонт и будівництво водогонів в трьох місцях, якщо я не помиляюсь. Що там? Це серйозна тема. Это, да, это такая паноптикум, потому что мы, с одной стороны, занимаемся прозора, переводим в электронный вид, занимаемся переводом админуслух в электронный вид у -у -у. на А4Х. а с другой стороны, когда вы отъезжаете там, на 50-100 километров от областного центра, вдруг выясняется, что в селе, в котором проживает 4,5 тысячи жителей, там или в двух-трех селах, у них никогда не было центрального водопостачания. То есть всю жизнь они получали воду либо из колодцев брали, либо им привозили, либо они там откуда-то с речки носили. Но 21 век на дворе, то есть мы живем в эпоху интернета, а у людей нет воды. В прошлом году было 70 тысяч жителей, у которых никогда не было воды. Для половины мы в прошлом году решили, в этом году руководителям региона Валентином Резниченко поставлена задача, чтобы оставшиеся 35 тысяч жителей получили воду. Сейчас начаты реконструкции трех водоводов. Первое это Ктерновки в Павлоградском угу. районе. Там 30 лет этот водовод никогда никогда не ремонтировался, там сумасшедшие потери воды, это сказывается на тарифе, сказывается на эффективности водоканала, а в Криничанском районе и, по-моему, в Верхнеднепровском районе. А всего мы рассчитываем, что до конца года мы работу все завершим, сейчас будет еще в других районах это делаться, и мы хотим, чтобы к 1 января 2017 года у всех жителей области было, было центральное водоснабжение. Ведбувся такой же конкурс на про пермисских маршрутах, 10, умовно говоря, конкурсов ведбулось, какие там результати і чи гарантується якусь якість? якість? ну, по крайней мере, мы сейчас гарантируем честность и прозрачность, потому что мы все этапы конкурса проводим в прямом эфире и транслируем на канале облгосадминистрации на YouTube, плюс приглашаем все телеканалы, и ваш телеканал в том числе приезжает, это снимает. что нам это дает? Ну, во-первых, когда мы первый раз такой конкурс проводили, оказалось, что из восьми компаний, которые на конкурс пришли, у всех восьми документы не в порядке. Это значит, что они рассчитывали, что у них смогут донести, принести, потом там поменять и так далее. Мы сказали, нет, так не будет, мы вас сразу же предупреждали, что будет так, как прописано в законе. Сейчас из десяти компаний которые подались на 10 маршрутов. Там есть компании, которые на несколько подались. Это нормально, это не запрещено по закону. У двух компаний все равно документы не в порядке. А вот теперь вопрос. Если они работают в этой области там, 5 или 6 лет, занимаются а, пассажирскими перевозками, и не со второй попытки не научились принести нормально заполненный комплект документов, то что у них там внутри происходит? То есть в каком состоянии их транспортное средство, в каком состоянии уровень управления их предприятием и с каким качеством они перевозят а, пассажиров? У нас есть время до 5 мая, когда по закону мы обязаны проверить эти документы. Ми ще з цим займаємося. Ми делаємо виїзні перевірки проверки цих предприятів. Точно так же записуємо, це все показуємо в прямому ефірі. 5 мая, второй етап конкурсу, теж в прямому ефірі, коли будуть об'явлені победители. І ви вже задали, що будуть ремонтуватися дороги, по якими йде військова техніка в зону АТО. А що... Днепропетровщина стала одним из пионеров э, проектов, которые помогают участникам а то э, семьям э, и так далее. Вот скажите, пожалуйста, что происходит сейчас, какая у нас картина? Мы ожидаем, э, ну давайте так, если с самого начала, то 25 тысяч э, жителей Дніпропетровської области э, ушли на фронт. Вернулось 10 тысяч человек, 15 тысяч еще пребывают там. Сейчас в рамках четвертой войны демобилизации должны вернуться еще 5000 человек. За прошлую неделю 323 человека стали на учет военкомата как демобилизованные. У нас есть центр помощи воинов АТО при Днепропетровской администрации, всех райдеж администрациях, их у нас 22 по количеству районов в области. У нас есть единая база данных всех АТОшников, то, чего нет ни в органах соцзахиста, ни в военкоматах, ни в облздраве. Мы, это, мы все их данные сводим в единую базу данных, и мы занимаемся каждым демобилизованным, вернувшимся с войны к Мирной жизни. А у нас есть более 5000 заявок на получение земли. То, что им положено по закону, так. около 1000 уже акты коррествания земельными делянками получили. Мы рассчитываем, что до 1 сентября это получат 3-3,5 тысячи человек. Мы постоянно ищем под них свободную землю, мы постоянно выделяем деньги из областного бюджета. У нас единственная область в стране, которая оказывает и материальную помощь участникам АТО демобилизованным, и за областные деньги делает им разработку всей проектной документации. В Других областей такого нет. Мы на этой, в этом месяце у нас есть месячник медицинского обслуживания демобилизованных. Они все проходят диагностику. Если им нужно какое-то лечение, они его получают. Если им нужно какое-то санаторно-курортное лечение, мы им выделяем бесплатные путевки. У нас семьи погибших воинов то в пригородном транспорте ездят бесплатно. Это наша договоренность с пригородными перевозчиками. То есть, с одной стороны, мы их ругаем, с другой стороны, мы находим с самыми вменяемыми из них какой-то консенсус по жизненно важным вопросам. У нас есть курсы программирования, курсы компьютерной грамотности, курсы английского и получения водительской прав, водительских прав категории D для демобилизованных. И мы каждую неделю-две набираем новую группу и отправляем их учиться. То есть мы всячески их адаптируем к мирной жизни. Плюс мы открыли в прошлом году один центр реабилитации на базе госпиталя ветеранов. В больнице в этом году ми на привлеченні день з ЄС мы будемо реконструювати соленуй Лиман і там відкривати второй реабілітаційний центр. Таких реабілітаційних центрів потрібно 5-6 по всій області. Ми хотим за год-два відкрити, щоб у ребят была можливість отримати нормальну реабілітацію. Пане Юрію, я щиро вдячний вам за розмову. Знаєте, якщо говорити про звіт, то звітували ви предметно. Дякую. Спасибо. Шановні, в ефірі був звіт обласної влади. Ви все чули? До наступної зустрічі. На все добре.